Здравствуйте, с вами Максим. И сегодня мы будем делать камин. Вот, допустим, ваш дом, где вы хотите ставить камин. Допустим, здесь вы хотите ставить камин. Так, залаживаете эту дырку этими. Так. Ну, эту вы в конце можете закрыть какими-нибудь камнями. Здесь, по-моему, да, сделали. Так, вот так вот. Ставим чак, открываем, копаем яму. Это вы за мной вот это вот сейчас не повторяйте, что я сейчас сделал, просто я нечаянно там покопал. Так, это адский камень. Поджигаем, и он теперь навсегда работает. А сейчас я вам покажу, как продемонстрирую камин. Мой дом тут, так, Сизер тут написано. Открытая дверь. Так, спать. Сейчас поспим, проснемся. Встаем. И вот, вот он, мой. Я его сзади заделаю так. И сейчас мы пойдем смотреть мой дом. Так. И сейчас я покажу еще кое-что много. Все новички также смогут сделать, просто не надо лениться. И вы думаете, что вы сами хотите Эйфелеву башню. Еще чуть сейчас я опять свет включу. Ну вот, мы поднимаемся вверх, так, сауна, так, здесь душ, так, оп. Специальная комната. Это я ради прикола сделал, смотрите. Идем дальше. Тут у нас фигня, так. Может, у вас другая версия, у вас картины будут другие, советую вам скачать версию 132. Сейчас я посмотрю, какая у меня версия. Да, ну вот.
1.3.2. В конце точку не ставить. Скачивать надо. Ну, я просто говорю. Кто знает, кто не знает, скачивать надо через торрент. Если вы знаете, то не знаю. Так, что же вам еще показать? Ну ладно, не буду ничего показывать. И с вами был Максим. Всем пока. И с вами был Максим. Всем пока. До свидания.